Так, вот она выходит на отжим, и уже слышно, что подшипники звучат. То есть, ну, здесь помпа еще перебивает, звук у нее громкий. Ну вот сейчас вот уже слышно будет, сейчас она будет выходить на отжим, и будет слышно, как взлетает, как будто самолет. Такой звук. Стандартный звук при неисправности подшипников. Ну все, машинка работает, все заменено, сделано. Уже не шумит.